Юрий Царцевич, главный тренер баскетбольного клуба Черкасской Малпы. Юрий, прокомментируйте сегодняшний поединок, выигрышный для вас. Ну, хочу поздравить команду с победой и, и фанов, которые нам очень помогли сегодня, чтобы выиграли эту игру. Самое главное было выиграть в Не, не успевали в первой половине установить их преднюю линию. И поэтому они держались, и был такой счет, какой был. малку во третиот четврти и начало последниот час ти биле немножко агресивни на на линија, линии кога да ние не не получали легко мач Сделали, што би они повеќе врсали изван, било менше фолови и таки успели и во играт одбори и побада просто у нас нападение со таким командовам никога не не било проблемот Понятно, што с таким игроком, который у нас есть, можно попасть, но были должны защитить хорошие защиты, защитой, несколько контратак, нам снова дали преимущество и, и тогда и первый матч. Ваша команда в этом сезоне показывает высокий процент домашних побед, по-моему, нас выиграли 4 проиграли, но во многом будет зависеть все от выездного матча. Вы играете 25 числа против Ферро. Как смотрится эта игра? Ну, в принципе, как на выезде играть так и дома? Ну, не будет лайк игры. Команда Ферро очень хорошая игра, но... но думаю, что каких-то шансов есть. Игра будет через 10 дней. Много вещей уже будет понятно, насколько эта игра важна для нас и для Ферро. Думаю, что снова нет вопросов, что они хорошая команда, но они и в первом кругу, когда играли в Запорожье, мы отдали хорошую игру, так что думаю, что шансов есть. Нормально, если так играешь, как играли сегодня. Уже знаю, что и фаны поедут с нами на, на эту игру, и они могут помочь, я думаю, что то хватит, чтобы не были осмы. Я Будиме ли? Не, разумаш без... Они ja, хороша е команда, но с ним легше играт. У, у Буди е сосем друга ротация. Не можам могу... <laughs> so се to... yes, uh, да се разказват как е то. Да. Три игри си играли и три игра равни биле. Хорошо. И so можно, uh... Сегодня процент трехочков-двухочков ну, бросков зашкаливал 20 против 34. Насколько это была тактика игры, или это просто игроки сами выбрали такую тактику? Не, я выбрал тут такую тактику, затоа что у нас такой состав. Если предна линија предняя линия так сильна, как есть, если у них большие игроки не могут защищаться од ван, нормально, что лучше бросать троечковину, чтобы а така Погледнете сколку ние имамо фанзивен падоро, па е тоа не не успевале да контролираат наши виши. Е просто не Еси, то, троќкови, русок, понятно, у е. Сколько ти тројчкови попално. И ако ти тогаш тројчкови открити врзок, а у што ти е, раз рази варијанци да ќе подбирал мече на дижуром штит. ти атакуеш толка под олка подкљус, од такви падоров не би и... И бројчава прашај сколку попадања ти изделеш у тро секундната кога у нив е. Продулится 5 зайцев, такие игроки. Спасибо, большое. Спасибо. Спасибо.